Добрый день. Меня зовут Ермаков Сергей. Я практикующий психолог, исследователь, поэт, автор и разработчик природно-ориентированной психологии и психотерапии. Если хотите узнать подробнее, что это такое, в описании к видео есть ссылка. Обязательно переходите и посмотрите. На сегодня у нас очередной разговор на очередную непростую и неоднозначную тему. Ну а как же, собственно говоря, иначе? Вот давайте разберемся в том, что ли уж традиционно, так называемая традиционная семья и что это вообще значит в современных реалиях. Взглянем на вопрос в нескольких проекциях, а начнем с определения. Итак, традиционная семья в широком смысле это тип семьи, соответствующий традициям и обычаям какой-либо национальной или государственной общности людей. Это определение, как нетрудно понять, по сути своей динамическое, ведь традиции и обычаи корректируются и меняются с течением времени. Но куда привычнее под традиционной семьей понимать патриархальный тип семьи. Его типичными признаками являются, например, главенство мужчины во всех ключевых вопросах, подчинение женщине мужчине, включая ее телесность, однокарьерность, то есть когда работает только мужчина, роль женщины при этом рождение, воспитание детей и работа по дому. Также происходит изоляция женщины от финансовых вопросов. Еще здесь характерна выраженная религиозность семьи. И нет, вот все это мракобесие не я выдумал. Это действительно настолько плохо, насколько звучит. Впрочем, нужно признать, что именно так и было очень долгое время традиционно. То есть подобным образом реально жило большинство. Тут, конечно, отдельный вопрос о добровольности такой массовости жития. Все-таки сейчас под традиционной семьей чаще называют просто полную семью, где есть муж, жена и дети. Остальные атрибуты былой традиционности все же, к счастью, отмирают, хотя, к несчастью, не так быстро. Однако, вот так ли уж традиционно такая традиционная семья на деле? Учитывая последствия Второй мировой войны, а затем в уже более близкий к нам период массовость разводов, которая сейчас перевалила за 70%, вот полная семья в качестве традиционной не выглядит столь очевидным вариантом. Куда более очевидным вариантом на этом фоне выглядит неполная как раз семья, состоящая очень часто из мамы, бабушки и ребенка. То есть, по сути, однополая семья в каком-то смысле более традиционная, чем полная семья. А еще обратимся к такой проекции семьи, как сексуальная ориентация родителей. В этом смысле традиционной семьей считают гетеросексуальную пару биологических мужчины и женщины и их ребенка. Это действительно соответствует актуальной традиции, потому что именно так на данный момент живет большинство в популяции. Для чего вообще весь этот разговор? Вот многие люди все-таки продолжают пребывать в плену иллюзий и отрицают динамику традиционности, застряв в неком патриархальном прошлом. Отрицание части реальности и опора на иллюзии чревато проблемами из-за искажений при взаимодействии с этой самой реальностью. Несовпадение приводит к сопротивлению среды и внутреннему дискомфорту человека. Внешнее сопротивление среды и внутренний дискомфорт по цепочке ведут человека к адаптации через развитие, хотел бы сказать я, но куда чаще к агрессии, ненависти и насилию. И легко отследить эту цепочку ненависти. Каждая категория традиционности по-своему имеет претензии к каждой от нее отличающейся. Плюс, как правило, все вместе они ненавидят гомосексуальные и транссексуальные семьи, которые не претендуют, к слову, на статус традиционных. Претендуют они лишь на право просто быть. И не будем забывать столь же традиционную ненависть к тем людям, кто не хочет детей или вообще не хочет создавать семью. Но в потоке ненависти и агрессии друг к другу упускается наиважнейший момент, для чего вообще нужна семья вне зависимости от ее типа и формы. В эпоху, когда традиционности как таковой уже фактически нет, единственной выраженной задачей семьи остается забота друг о друге. В качестве вывода скажу, что хорошо бы, чтобы поборники разных степеней традиционности прежде соотносили количество уже имеющихся проблем
продуцируемых в общество традиционными семьями, нежели искали соринки в чужих глазах. И вот если собственные коренные проблемы, ну хотя бы уровень домашнего насилия, женской дискриминации, детской беспризорности, подростковых суицидов и наркомании, им удастся свести к историческому минимуму, вот тогда и можно будет говорить о том, что некие нетрадиционные форматы уступают в качестве традиционным. А до тех пор всем имеет смысл заниматься своим качественным развитием и учиться адаптироваться к реальности. Адаптация – ключ к развитию. Ненависть и насилие развитие исключают. И на этой ноте будем разговор завершать. И я благодарю всех, кто досмотрел видео до конца, и напомню, что если вам необходима психологическая помощь, обращайтесь. У меня обширный опыт успешной работы с самыми разнообразными психологическими проблематиками. Под этим видео вы найдете несколько полезных ссылок обо мне, а я желаю вам всего наилучшего и говорю до встречи!